Я говорю, блин, вообще становишься, я говорю, это... Есть! Блин! Влетел! Капец. Бам-бам-бам, блядь. Скрылись. Лени, давай на порно! Кран, открой! Хорошо, а ваше мнение совпадает с мнением вашего продвинутого знакомого? Ну, понимаете, да, конечно. Но я считаю, что это правильная позиция. То есть, фактически речь идет о том... Теперь понесли за столом, когда вчера. На! Я достал из кармана золотое в крапинку яйцо. Только попробуй, гад, мы ж договаривались. Компания «Доброфлот» Александра Ефремова. По тому факту, который нам был предоставлен, были фактически документы, которые мы обязаны предоставлять в рамках государственной отчетности перед Росрыболовством, перед пограничной службой России. То есть, по сути, и все...
потому что это то, что может спасти наш несчастный народ. Поскольку наш несчастный народ, в общем, в основной массе своей забил на спорт окончательно. Готов к труду и... Ёбаный в рот. Нормально. Ебаться в рот. Как включить? Было большое желание. Ёперный театр. Вот это да. Катится еще красиво. Ну вы тут держитесь. Всего вам доброго. Хорошего настроения. Успели на этот самый пожар. Лицо аккуратнее. Ёбаный в рот. Чё это он? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой. Смотри. Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, чего нет? Ой, что такое? Держи. Ёбнуться, Блядь, дебил, ёбаный по голове! Сука! сука. Ёбаный в рот, блядь.